Ветер разносит соцветия, и семена в лихолетие переступают чертог, чтобы увидел их Бог. Снова засеял и пашню, и вознесенный бесстрашно скажешь: эти соцветия в это почти лихолетие, в это преддверие лета, здесь семена столь бессмертны, там за порогом сознания селфи воскреснут, желание, очарование свыше. Бог нас все пишет и видит, и слышит.